بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hurmatli din qardoshlarım, darslarimizni davom etamiz. Allohning rahmati bilan tag'in bir Uraza kuni o'tdi. Ham jamoat albatta biz ushbu kunlarga ихтибар etirga tejbіз. Мы должны внимание обращать. То есть Ураза плавно вошла в нашу жизнь. Альхамдулилля. Даже тот, кто тяжело переносил первые дни, потому что это не было такой привычкой у него Уразу держать. Сегодня он уже легче переносит ее, сегодня он уже улыбается, сегодня он уже, значит, уже для него это привычно. Это так. Это реальность. Әмма ләкин біз шуны искә төшәргә тиешбез җәмәгать. Рамазан айына хәтле Шагбан килде, Шагбан айына хәтле Раҗаб килде. Шуңа күрә без Рамазанга әзер булырга тиешбез. Һәм без хәзер аңладык шуны. Без аңладык, әгәр дә без бәлки ихтибарлы булсак иде, если бы мы были бы внимательнее, если бы мы были бы более благодарны Всевышнему за такую возможность, мы, наверное, готовились бы к этому месяцу раньше. Шуңа күрә, әле һәммән без аңлап бетерә алмыйбыз ни хәтле кыйммәтле, ни хәтле кадерле ушбу көннәр, сәгатьләр, ушбу Рамазан айында булган вакыт ни хәтле кыйммәтле ул. Шуңа күрә мин генә түгел, әлбәттә миннән башка хәзрәтләр аны гел сезгә искә төшеп торыр. Минем инде бүген ушбу дәресләрнең соңгы көне, сегодня у меня заключительный день этих уроков. Завтра будет уже перед вами выступать другой хазрат, иншаллах. Вот. Ну, я старался за эти дни до вас довести важность. Важность каждой минуты в Рамазан. Важность каждого гайбадата, каждого сказанного слова, каждых допустивших мыслей, что этот месяц – это месяц возможностей, это месяц перезагрузки, скажем так даже можно сказать, самого себя. Обновление, иншаллах. Һәм инде әлбәттә ушбу ай ул форсат Аллаһ Тәгалә әгәр дә без тиешле рәвештә гыйбадәт кылсак, безнең гөнаһларыбызны кичерә. Иң беренче без шуны борчылырга тиешбез. Һәм инде безнең мөмкинчелек һәрберебез үз мөмкинчелеккә карап әлбәттә күбрәк гыйбадәттә һәм изге гамәлләрдә катнашырга тиеш. Насколько он может посвятить себя гайбадату, насколько он может посвятить себя каким-то, значит, благим делам, которые, значит, может быть, он не делал раньше, может быть, для него казалось это трудным, то в этот месяц он может попробовать это сделать, да, давать садака, например. Да, может сказать, у меня нет денег давать садака, а ты попробуй, сделай это, иншаллах. Аллах Та'аля баракат тебе даст. Ты почувствуешь это. Ты почувствуешь сладость садака, иншаллах. Только тогда, когда ты через «не могу», через «не хочу», да, сможешь так, часть от того, что тебе дал Аллах. Аллах ар-Разак. Аның исеме, ул ризыкландыручы. Ул сиңа ушбу эшне бирде, сиңа мына шул хезмәтне бирде, һәм син шуны кулланып тормышыңны алып барасың. Мы порой думаем, что это мы такие умные, мы такие важные, мы такие сильные, и этот мир мы содрогаем, да, своим опытом, своими всеми ресурсами, да, какие у нас есть, но эти ресурсы дал Аллах Субхану ва Тааля. Да даже работать на высокооплачиваемой работе, это дал Аллах Субхану ва Тааля тебе ресурс, знание, талант,
черты, качества какого-то характера твоего. Аллах Тағала сеңа бирде аны. Шуңа күрә син Аллахка шөкер итәргә тиешсең. Һәм җәмәгать, без бу көннәрдә күбрәк менә шул гыйбадат турында сөйләштек. Ниятебез турында сөйләштек. Әлбәттә, ниятебез изге булырга тиеш. Нинди генә гамәлгә тотынмасак, безнең ниятләребез изге булырга тиеш. Аллах ризалыгы өчен гына. Чөнки без сайламадык, без уйламадык, без ошбу дөньяга килдек һәм килгән ризык белән без канәгать һәм риза булырга тиешбез. Булган тәннәребез белән без риза булырга тиешбез. Безнең әти-әниләребез белән һәм безнең туганнарыбыз белән без риза булырга тиешбез. Безнең яшәгән йортыбыз белән риза булырга тиешбез. Безгә Аллаһ Тәгалә биргән балаларыбыз белән дә без риза булырга тиешбез. Шуңа күрә менә шул мухит, менә шул хис, менә мы говорим эмоции, да, вот эти вот чувства, вот эта атмосфера, она должна подкрепляться нашими реальными делами, иншаллах. Шуңа күрә бүген безнең вакытыбыз күп булмаса да муамалат турында бер-ике сүз әйтеп китәргә теләгән идем. Муамалат ул, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ул менә кешеләр арасында булган мөнәсәбәт, эшләр, килешүләр. Килешүләр җәмәгать башлана өебездән чыккач та. Ишекне ачып, бисмилла әйтеп, без урамга чыгабыз икән. Шул мизгелдән үк башлана килешү. Мисал өчен, утырасың машинага. Аллаһның рәхмәте әгәр синең машинаң бар. Машинага утырдың, син теләсә ничек йөри алмыйсың, синең килешү бар. Тәртипне бозмаска, правила дип әйтәбез инде. Әгәр дә машина юк, син утырасың автобуска, анда да килешү. Чөнки син юл өчен акча түләргә тиешсең, билет алырга тиешсең. Әгәр дә билет алмасаң, син килешүне бозгансың димәк. Менә ул җәмәгать. Кибеткә керәсең, акча бирәсең, сиңа инде ашамлыклар бирәләр. Шуңа күрә бу бик җитди мәсьәлә. Хәтта әгәр дә синең, менә хәзер андый замана түгел инде әлбәттә, ләкин безнең әтиләребезнең шундый замана булды әле, туз бетә мисал өчен иде. Син күршеңә барасың. Һәм бераз гына әҗәткә туз аласың. Анысы да килешү. Что бы ты ни делал, как ты и не выйдешь из дома, это каждый шаг тебя преследует твой договор. Согласие твоих действий на окружающий мир. То есть окружающего мира согласие на твои действия. Гумумен. Кеше ул тәртипсез яши алмый. Әгәр дә ул тәртипне бозса, иминлек бетә. Мисал өчен, бер йортта яшиләр 4-5 кеше. Алар килешкәннәр һәм бергә яшиләр. То есть даже когда живут простые люди вместе в каком-то доме, они подсознательно договорились, что они будут жить вместе. Как минимум они для друг друга безопасны, как минимум, иначе бы они вместе не жили бы. Потом ихнее сожительство обговаривается тем, как они будут жить и какие условия жизни они будут в этом месте выполнять. И это очень важно, потому что жизнь и здоровье каждого человека – это аманат, и никто не имеет права его нарушать. А если он нарушает, то следуют какие-то действия. Шуңа күрә мөселманнар, алар килешүләрне бозмыйлар. Хәтерлисезме? Мин аны хәзер әйтәм һәм дәрестең ахырында да әйтермен. Аль-муъминуна аля шурутихим. Мөэминнәр, алар килешүләрне бозмыйлар. Если они договорились о чем-то, они не нарушают этих договоров. И мы знаем страшный хадис, в котором сказано, что мунафик, у него есть 4 свойства, да? То есть, إذا حدث كذب,
Ида вагада гадара. То есть такие ида аутумина хана. То есть смотрите, какие качества лицемера, который говорит и лжет, который обещает и не выполняет свои обещания, который договаривается и нарушает свои договора. То есть это качество лицемера. А лицемер участь ikki yuzi kishining, munofiqning kishining nindeonning jazasi asfal degan, самый низ жаханнама, самый низ ада. Это положение лицемера. Поэтому верующий человек, он очень внимательный. И когда пришел такой хадис, что есть качество лицемера, очень сильно начали друг на друга обращать внимание. Шунакуре, это, знаете, такие хадисы, которые заставляют встрепенуться каждого человека. Ведь он намаз читает, чтобы ему простились грехи. Он же постится, чтобы простились грехи. А здесь обратное. Почему я начал с этих таких страшных хадисов? Потому что порой мы не замечаем, как мы можем приврать или скажем, увеличить. Когда мы хотим продать какую-то вещь, когда мы хотим добиться какой-то цели, мы можем позволить себе преувеличить, чтобы добиться результата. Это запретно. И вот я как раз об этом и буду сегодня немножко говорить. Это очень большая тема, и она касается нас здесь. И самое интересное, что Рамазан – это показатель нас здесь. Ни хәтле без бер-беребезнең хакын үтибез, ни хәтле без бер-беребезнең именлеген саклыйбыз, ул монда күренә. Даже когда мы кушаем и передаем друг другу тарелки с супом, когда мы делаем ифтар, передаем плов, когда мы встаем на намаз, отношения между людьми, отношения, договор, есть подсознательный, есть, скажем так, воспитание, которое человек получил уже с детства. Он никогда например, не займет место, он так воспитан. А для кого-то ничего страшного, если он придет и займет чужое место. Он даже не задумается об этом. Поэтому, когда Хазрат стоит на минбаре и говорит, что Рамазан это показывает наше реальное состояние, наши уммы, он это говорит, когда видит сам, что происходит у нас в раздевалке, что происходит у нас в Тахарат-хане, что происходит у нас на стоянках, где мы ставим автомобили. Если ты перекрыл дорогу своему брату, ты нарушил его аманат. Ты нарушил его безопасность или его свободу. Ты думаешь, сейчас я быстренько только машину поставлю и приду сейчас, я быстро буду, иншаллах. Нет, ты нарушил, да? Или поставил автомобиль на место, где стоят инвалиды. То есть инвалид подъезжает, а там машина стоит. Для него места больше нет. Шуңа күрә менә бар шундый хадис әйбенә гел искә төшерәм. Хадис мул риваят микән? Бер мәлне пәйгамбәребезгә это хадис. Пәйгамбәребезгә килә сахаба һәм әйтә, безнең арабызда бар шундый бер апа, бер әби көннәрне ураза тота, төннәрне намазда тора ди. Есть среди нас такая женщина, которая днями постится, ночами молится. Машаллах. Кто так может? Кто так может? Даже взрослые мужчины, может, так не могут. Она может. Но своим языком, значит, обижает соседа. Тил тидере. Гайбат сирема шунда намима белмибез. Ниндер гунах кылат теле белән. Что-то делает плохое. Что сказал посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям про нее?
Про эту женщину, которая днями постится, а ночами молится. Тахаджуд укай. Ля хайра фиха, гия финнар. Хайырлысы анарда юкты. Ул джаханнамда. Представьте себе, гибадат, выстроенный этой женщиной с Аллахом, вроде бы на высшем уровне. Уразада тута, намазда укай. Эмме уз гамали билан, уз тили билан, уз куршисына зиян китире. Қарағыз. Бір намазыда, бір уразасыда оңа файда кетірмей. Нет никакого пользы от ее гибадата. Вот что страшно. Вот там два человека разговаривают. Вот стоят, разговаривают постоянно. Не знаю, о чем они разговаривают. Я хадис рассказываю, они что-то разговаривают. Нет пользы в твоих поклонениях, если ты приносишь вред человеку. То есть, обратите внимание, вот когда я говорю муамалят, да, я как бы хочу, как бы терминологии там, да, это все-таки шариатская терминология, это сделки, это какие-то договора между мусульманами, да, но я пока даже до них не дохожу еще. Я пока говорю просто отношения между людьми. Просто отношения между людьми. Что один говорит, другой должен слушать его. Например, намаз читает кто-то, другой не должен мешать ему. Вы думаете, зря вот Хазрат здесь на минбаре говорит, «Жамагат, балаларыгызны, усь кулларыгызны, тутуп турыгыз» деп айтады. Зачем он просит, чтобы родители, которые пришли с детьми, вот ребенок ходит там, да, чтобы он не ходил по мечети и не терялся. Коя килганын ул аңнарга тиеш. Если ты пришел в мечеть с ребенком, ты покажи ему гибадат, красоту ислама. Шул балаң синең белән бергә басып торырга тиеш намазда. Әгәр дә ул бала мәчеттә йөгерә башлый, демәк ул мәчеттә йөгерергә өйрәнә. Значит, он учится в мечети бегать, а не намаз читать. И он будет думать, что это нормально так. Что Абылар намаз читает, а я бегаю. Неужели это непонятно? Неужели непонятно, что если ты пришел в мечеть, если идет урок, надо слушать учителя, а не разговаривать между собой? Это же простые правила. И если вдруг ты нарушаешь право брата своего, да, менә мисал өчен абзый ул көне буе кадр эштә эшләгән предприятиедә, заводта, ул монда килә, ни өчен килә ул монда мәчеткә? Намаз укырга килә мәчеткә ул. Һәм ул Аллаһу әкбәр дип намазга баса. А янәшә кемдер аны комачалый, кто-то мешает ему с телефоном, с разговорами и так далее. И получается что? И получается, он нарушает его хак. Он нарушает его границы. Он нарушает его хушу. Он не может читать намаз нормально из-за него. Понимаете, это очень важно. Масджид от слова сажда. Здесь только сажда делается. Правило мечети делать сажда в мечети. Мусалля называется. Значит, солят, там только намаз делается. Это не место для дунья. Здесь нет разговоров, здесь нет игр. Здесь нет этого. Здесь святое место. Сюда нельзя заходить женщинам, если у них дни. Это чистое место. Ни ишин симанда килесин, агар да син тертипны бузасың. Үйде қол. Вот простые отношения. Отношения просто в мечети. Отношения к соседу. Как ты относишься к своему соседу, да, когда посланник Аллаха, саллаху алейхи вассалям, сказал, что ко мне приходил Джибраил, алейхиссалям, ангел Джибраил сказал, он так много говорил мне про соседа, что я так подумал, что сосед будет включен в список
получающих, то есть мы знаем, да, есть наследство, что как будто я думал, что он будет тоже из числа наследников. Нихатлы күршінің дәрежесі биік. Нихатлы күршінің дәрежесі оның хақ биік. Да, когда один хотел навредить посланнику Аллаха, саллаху алейхи вассалям, и положил ему возле двери мусор выбрасывать. Попробуйте, если вам кто-нибудь будет возле двери мусор выбрасывать все время. Тузи Аллах, кто выдержит это? Каждое утро открывает дверь, там кто-то мусор выкинул. Нихатлы Пейгамбарабыз Мухаммад, саллаху алейхи вассалям, нихатлы собрлы болды. Бір мәнішіға шүп юк. В один момент выходит, а мусора нет. Что он начал делать? Он пошел к тому соседу, который мусор выбрасывал. Хәлләрне белешергә, ничек хәлем икән аның. Ни өчен килмәде, ни өчен аның алдында шүп юк. Карагыз, ни хәтле мәрхәмәтле Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалям. Что сказал этот сосед, когда увидел его? Он был поражен им. Он был удивлен, что пришел к нему тот, кому он каждое утро бросает мусор возле его двери. Жамагат, у меня сабырлык жетмәстер минем. Әгәр дә миңа кемдер һәр көнне шүп салса иде ишек алдына. Вот это отношение к соседу. Поэтому тема больная — это долги. Самый длинный аят в Коране про долги. Аллах Та'аля говорит, если вы хотите дать в долг, запишите. Языгызды. Килешу языгыз. Ким кимнен алам? Ниче күнге? Күпме? Хам кашан кайтарашак? И два свидетеля должны быть. Кто, когда, сколько? Это договор. Вот мы сегодня, Аллахның рахматы ясын, Булат хазратке, Райхан хазратке, біз казият, Түбенкама казияты біз бүгін. Мы сегодня казият Нижнекамский отдельный. К нам приходят братья, которые работают несколько там лет, и у них нет договора. И эти братья, мы их прекрасно знаем, мы их любим, но они друг друга не любят и знать не хотят. Не ищен, потому что один по-своему понял, другой по-своему понял. Он когда говорил, это имел в виду, а тот когда говорил, это имел в виду. Кто его? Как вас разобрать-то сейчас? На этом нет договора, нет разговора. Все, тамам. Мы не будем принимать такие заявки. А как мы решим их? Не спор. Әгәр дә килешү юк, җәмәгать бер ничек ярдәм итә алмыйсың син. Әгәр дә юк килешү, ике кардаш арасында аласың 500 сум әҗәткә яз. Мин Габдулладан алдым 1500 ме, 2000 ме. Әҗәткә һәм шу вакытта кайтарам дип. Кая ул безнең килешүләр? Мин кардашыма булышам, машинага аның әйберләрне китертәм, алып куям, җиткерәм. Кая килешү? Понимаете? Самый длинный аят в Коране — это о том, как брать правильно в долг. Записывать, свидетели, чтобы были. И мы его не соблюдаем порой. Это очень сложно. Это очень сложно. Как потом помочь им? Һәм җәмәгать, айтам бит, мин инде менә булган проблемаларны сөйлим, күргән һәм теге таралган теге безнең арабызда менә шундый төрле инде проблемалар дип әйтәбез, которые распространены между нами. Да, то есть, и начинаются они, конечно же, от личности, от самого. От личности, насколько он воспитан, насколько он богобоязненный. Вот когда я сказал, что да, намаз, женщина, которая читала намаз и приносила вред своей соседке, да, у нее ничего не принято, да, то есть, а почему? А потому что инна салата танха аниль фахша валь мункар. То есть намаз, он что делает? Он останавливает от греха. Если он не останавливает от греха, значит, это не намаз.
Если этот человек намаз читает, а сам завидует брату, нет у него намаза. Если он про брата плохо думает, нет у него намаза. Ичтанибу кафира миназанни, этот аят надо выучить наизусть. Ичтанибу, остерегайтесь. Кафира миназанни, от многих додумываний, размышлений, подозрений. Мы еще не знаем, что на самом деле было. Но мы уже определяем человека, что он такой-то, такой-то. Инна ба'да занни исм. Поистине многие размышления не греховные. Исм. Валя таджассасу. И не шпионьте друг за другом. Валя тадр бадакум бадо. И не поворачивайтесь друг от друга, не ссорьтесь. То есть, вот смотрите, насколько мы порой делаем грех, Эйбит. Несега тоянап. Мин блям он ушундую. Он блям мин. На каком основании ты так сказал? На каком основании ты решил? Я знаю, не знаешь ты. Не знаешь. Нельзя додумывать. Нельзя размышлять про брата плохое, нельзя думать. Должны быть очевидцы, свидетели должны быть. Явные доказательства должны быть, что он не прав. Это харам. И что Аллах Субхану в этом длинном аяте говорит? Атухиббу ан аккуля ляхма ахихи мейтан. Что вы хотите? То есть, Корагас, бірінші сен уйлайсың, кардашың турында нашар етіп әбет. Оннан соң сен оның турында кімгәдір сөйлейсің. Ни хәтлі зур ғазап, ни хәтлі зур гүнах. Аллах Тағала айтты, хәтта сіз өлген кардашыңның итін ашайсыз дейді. Как он делает это? Аллах Тағала делает в этом аяте так, чтобы нам было противно про своего брата говорить хайбат, про своего брата говорить намима, подозревать его в чем-то. Эти грехи, эти слабости, они одной цепи. Шума куря, сделки правильные, они, конечно, начинаются с правильного убеждения и с правильной намерением, что ты брат муслим, что он тоже кардаш, и у вас сделка. И нельзя, если с ним договорился, нарушать эти сделки. И нельзя ничего додумывать, а доверять Аллаху Субхану Тааля, доверять тому, что ты сделал. Бұл бик жиди мәселе жамағат. Шуңа күрә бір-бірімізге зиян келтірмек. Ең бірінші. Сен күтесің азанды ма? Біраз күтіп тұр. 2 минут, 3 минут. Өзім айтам, иншалла, азан хазыр. Итак, дорогие мои братья, тема отношений между мусульманами, она очень глубокая, очень такая большая. И я затронул такие темы, которые в нашем обществе, они распространены. Нарушение договоров, да, то есть какие-то мысли, да, недоверие и так далее. То есть. Но Рамазан учит нас. Рамазан меняет наши сердца. Рамазан меняет наши поступки, потому что мы постимся, мы показываем Аллаху Субхану Тааля свой гайбадат, о котором говорили на прошлом уроке. И я на этом закончу ряд лекций, которые 7 дней был я вашим лектором, вашим учителем, да. Джазакумуллаху хайран, что вы меня слушали. Джазакумуллаху хайран, что вы принимали, задавали вопросы. Я благодарю вас, что вы отреагировали, да. Мы 3 дня учили этот длинную дуга, да, которая спасает нас от огня. И я сказал, что если кто-то выучит эту дуга, тому будет куштанач. Я 2-й раз спрашиваю. После вчерашнего, кто взял на руки эту дуга? Кто-нибудь начал учить эту дуга? Поднимите руки, кто начал учить эту дуга. 1, 2, 3, 4, машалла. Так, на этой стороне, что стесняемся? Не стесняемся. А есть кто выучил? Баракаллах. Есть кто? 3 человека. Итак, награждаем, мы дорогих
братьев, которые выучили это дуга. Конечно, награда будет у Аллаха, это 100%. Но я взял с собой книжки, которые хочу вам раздать. Хам, анда безнең ике кеше бит. Мында берәү шулай бит. Тебе на русском языке дать? На татарском? Баракалла. Менә сиңа татар телендә. Хам, җибәрегез урыс телендә ике дигәндә. Возможно, вот эта дуга, которую ты выучишь за весь месяц Рамазан, послужит причиной рая, иншалла. Шуңа күрә җәмәгать, буш вакыт юк безнең. Рамазан айында күбрәк изгелектә булырга кирәк, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Һәм инде форсатны кулланыгыз. Аллаһ Тәгалә гамәлләребезне кабуллардан кылсын, гыйлемнәребезне артсын, бездән разый булсын. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.